Друзі, усім привіт! Ну що ж? Продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2009-2010 років. Це був матч у дні 16-ї фінала Ліги Європи, матч другий з двох, матч-відповідь Шахтар Донецьк. 25 лютого. Да, 25 лютого 2010 года Шахтар Донецк, у себе вдома, в Донецке, на Донбасс-арене, команда примет Фулхэм. 1-1, ничья в Донецке. И по сумме двух матчей противостояния, за рахунку 2-3 перемогает Фулхэм. На Кремен Фулхем Фулхэм Шахтар 2-1. В Донецке команды расписала ничью. давайте про все по порядку сорок семь тысяч пятьсот девять ледачей было в Донецке на Донбасс Арене Свейн Одвар -од Муэн судья сборной Норвегии, в об данный матч Стартовая расстановка шахтера Донецка Мирча Луческа главный тренер команды Андрей Пятов в воротах Томаш Хюпшман Александр Кучер Фернандо Луис э, э, да э, э, Фернандине Фернандине Родриго да Сильван Родригес де Силва, Жадсон, Илсон Перейра, Диас Джуниор, Соуза де Сильва, Луис Адриана, Вильян Боргес де Сильва, Рас Разван, Дарья Серна, Ярослав Ракицкий. Это стартовая расстановка Донецкого шахтерия. Фулхем Рой Ходжсон, главный тренер команды, Марк Шварцер воротах, Стивен Келли, Брэд Хангелан, Кристофер Брей, Бейрд, Золтан Герро, Дэнни Мерфи, Дэмиен Дафф, Арон Хьюз, Диксон Этуху, Бобби Замора, Саймон Дэвис, такая, Друзи, стартова 11 команды. Фулхема. Ну, вот такой довольно-таки справедливый боевой прям состав вышел в английской команде. Но, в принципе, и у Донецкого Шахтаря такой же был дуже потужный как раз -то, стартовый склад. тож, да. Давайте про сам матч Донецкий говорить. Фулхем промогает Шахтар 2-1 у а себя дома на стадионе, да, Кривен Коттедж. И команде с Донецка потребовал забывать. Промогал до 0 бы а Шахтар был влаштован. Там еще был гол на выезде. Вот, завладил инициатива и Шахтар тиснул на ворота суперника, Шахтар атаковал, Шахтар створил в моментов, моменте. Вот и моменты, да, напали был у Донецкого Штаря. но вот на 33-й хвилине Гангеланд открыл рахунок в матче. Вот, удастся забить. Вот... Стандарт подача на голову Хангеланда. То и пробывает, а забываем. рахунок. Лиска на мячи. Команда с Донецка Биша владела мячом. Маловость после гола Фулхема. Тут, знаете, первые хвилы 30 полностью были за украинской командой. Потом, вы знаете, Фулхем забивает. І я вам, друзі, хочу сказати, що стала команда Фулхім впевніше в себе почувати. Ось команда прям активізувалася. Ну якраз то у першому, матчі, перпишу, у першому таймі Фулхем Донецький обіграє Шахтар з рахунком 1-0. Кравченко Хлюш поміняє, гладкий Адріана поміняє, Дуглас, Коста поміняє Вілліана. Ось такі заміни відбудуться у Донецьку Коштаріан. Элм поміняє замору, Рєса Девиса поміняє трішки пізніше. Ось такі друзі відбудуться заміни у Фулхема. Дорогий тайм. Шахтар Донецк. Продовжує команда з Донецка. Атакувати атака за атакой у Донецького Шахтаря. Але друзі, не вистачає одного. Це голе. Штар здорово играла команда Челоческу» і моменти у Шихтеря виникали в достатній кількості. Але ось все було добре, крім одного, крім взяття воріт. Крім взяття воріт, все було добре у «Шахтаря», Моменти були, але ось не вистачало гола. І ось друзья, шестьдесят 69-та хвилина матчу Донецький Жахтар атакує Єлсенія! Єлсенія простріл ну да! Гол! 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 Один-один! Один-один! И, дорогие друзья, Дуглас Коста ведет в голевую передачу на Жатсона. на Елзине, друзья, прошу прощения, прошу прощения, Дуглас Коста на правом фланге прострелил на итой и той пробил, и забил, друзья, на 69-й игровой матч, Шахтар, Донецк, команда с Донецка, Дотискаев, потребен еще один гол, потребен гол, и уже три были моменты, и команда с Донецка могла забивать. Но не удалось, друзья, не удалось. Сильмент реализовать. фулким стоит стеной в защите. И очень тяжело было Донецкому Шахтарю. Ракитский издали пробивал. По взворота. Намагался Донеччане сейчас придумать. Uh, могут нанести пенальти, заработать и на мяч, попадая в руку защитника и уходы на готовый судья не побачив тут пенальти. Дуже хороший момент в истории команды с Донецка. Uh, в конце игры Фулхэм продолжил команду дуже здорово тянутый час, синий uh, там фалил, uh, там, дурач Мерфи красную карточку заработал, синяя жовту во -вось. Ну, Шахтар так и, скажем так, так и не удалось а команде из Донецка переломить ход матча. Так и не удалось забить баженный гол. По статистике там ну, Штера 24 удара, 10 в створ. Еще не У противника 4 удара, 1 в створ. 16-0 за кутовыми, Шахтар Донецка за всема статистическими показателями, по команды команда Шахтар Донецк Фулхим проиграла 24-4 по ударах, 10-1 удары в площину ворот 16-0 за Катурми, Шахтар Донецк не смогла команду убегать в Шахтар, до речи, был чинным володером Лиги Европы, еще в сезоне 2008-2009 Шахтар Донецк выиграл Лигу Европу, на ну, да, тогда этот турнир назывался Кубок Уефа, ну... Но... Лига Европы можно вважать, да? Просто другая была назва Старый подходовик как чинит Володар данного кубка. Шахтар не смог захистить свой титул. В 1-16 команда проиграл Фулхем. Фулхем, кстати, до финала. те а, ді компании, дедушка, проиграет Мадридскому Атлетика. Да, Фулхем дойдет до финала и проиграет Мадридскому Атлетика. Если не ошиблюсь, Фулхем там проиграет Атлетика в финале Лиги Европы. Сезона 9-10. Ну, Фулхем такой исторический, историчный. Как раз то историчный успех для команды Фулхем дойти до финала Лиги Европы. Наша ну, а команда в ту Еврокубку из Лиги Чемпионов квалификации распочинала, но не прошла ей. Еще на ранней стадии Севаспор прошли. Неплохо себя до ничего не показали. В группе перш позиция с 13 матчами выходит в ну, проиграть команде Фулхем. 1-2 поразка на Кривен Коттедж и, пер... ничья 1-1 в Донецке. Промога после двух матчей противостояния за Фулхемом. тоже, друзья, пригадал мы этот матч. Я хочу побежать Донецкому Шахтарю, да, Фулхему. Только добра, счастья. Возь две прекрасные команды Шахтар Донецк и Фухим. Кстати, друзья, хочу побожать вам доброты. Главное, доброта, доброту не заменить. Я вам, друзья, бажаю только доброты. Всем до побачення, будьте счастливы и всем до новых встреч.